Пока одни пассажиры покупают билеты в кассе, другие изливают душу работникам железной дороги. Такого прежде никогда не было. Сегодня у нас проходит мероприятие «День пассажира». Руководство компании «Алтай-Пригород» совместно с российскими железными дорогами проводит открытое беседу с нашими клиентами-пассажирами, где любой желающий может задать те интересующие вопросы, которые у него наболели, выразить любые предложения, которые касаются пригородного железнодорожного комплекса, работы электропоездов, пригородных поездов и все те вопросы, которые вообще в принципе интересуют. Рубцовск оказался первым городом, где представители компании «Алтай-Пригород» решили организовать задушевный разговор с пассажирами. Сегодня наш выбор пал на железнодорожный вокзал станции Рубцовск. Почему станция Рубцовск? Мы запланировали это еще в конце прошлого года, что мы начнем это мероприятие по выездным общественным приемам именно с города Рубцовск, потому что, наверное, уже не секрет, что мы с конца декабря открыли еще один дополнительный ускоренный пригородный поезд из Барнаула, который следует по нечетным дням недели в 8 часов 16 минут утра, и из Рубцовска в 4:30 дня. Поэтому хотели бы узнать мнение наших клиентов об этом поезде, в принципе, мнение клиентов о железнодорожном транспорте, пригородного сообщения и, в принципе, железнодорожном транспорте. Цель такого открытого разговора – узнать мнение людей и, по возможности, претворить их желания в реальные дела. Студентка из Рубцовска учится в Барнауле, и ей часто приходится пользоваться пригородными поездами. Барнаул. Студентом являюсь, учусь. Каким поездом? Ускоренным пригородным на 15:56. Очень удобно, когда выпадают нечетные даты на воскресенье. Доволен пригородным сообщением и этот пассажир. До Барнаула и обратно. Как часто? 2 раза в месяц. Скажите, пожалуйста, а как вам вообще вот эти услуги? Меня устраивает. Вообще правники, значит, очень так вежливо относятся к пассажирам, обеспечивают и чаем, кофе, значит, там некоторыми конфетами, десертом. В общем-то, нормально, меня устраивает. Главный принцип – доброжелательное и профессиональное обслуживание. Для этих целей даже внедрили вежливую кнопку. Если пассажир захочет, то о его проблеме или ситуации в режиме онлайн узнает в руководстве компании и тут же помогут ее разрешить. Но кнопку пока нажимают редко. На все вопросы компетентно отвечают кассиры, дежурный по вокзалу или справочная служба. Сегодня пригородным сообщением пользуется большое количество пассажиров. Пригородное сообщение, в принципе, всегда, начиная уже, когда мы там конца 60-х годов все это пошло, оно всегда занимало огромный процент. Но на сегодняшний момент наша компания, перевозчик, мы охватываем порядка 50% районов и городов края пассажиров. Это удобный и быстрый вид транспорта, а еще и комфортный. Ведь парк подвижного состава обновлен и модернизирован. Изменилась и система обслуживания. Сегодня уже не обязательно стоять в очереди. На табло можно узнать о наличии свободных мест и приобрести билет через специальный терминал. Его услугами пользуется половина пассажиров. Остальные по-прежнему обращаются в кассы. Рубцовск, Барнаул. 15:56 отправление. Вагон номер 1, 41. Проверьте правильность оформления. Счастливого пути. Галина Плужникова, Геннадий Лабзин. Информационный канал «Город».